В, Беларуси. в литературной деятельности все больше, все теснее с каждым годом. Переплетаюсь именно с Украиной. Потому что вот на данный момент получается, что я вышла из сектора литературного союза в своей стране. Идут на мое заражение членства, это членство в Калау, в которое меня приняли. Ну, вообще Украина, это какая-то такая серия сюрпризов, начиная с того, что один прекрасный день не на интерреальности. В рамках фестиваля вдруг объявили, выйдете сюда, мы вам вручим членский билет Конгресса литераторов Украины. И заканчивая тем, что две недели назад мне пишет Олег Ников, к тебе говорит, придет небольшая посылочка с книгами. Я говорю, с чьими? Он говорит, с твоими. Ну, в смысле? Ну вот у тебя книга вышла в Киеве. Так получилось, что у меня три книги. Вот одна меня с Артемом Сничевой и две И все три, вот, смеяться, все три вышли в Украину за да что на меня почему-то, как ни странно, очень сильно обиженные белорусские издатели. Вот. И когда я сейчас читаю, ну, знаете, мы все с Маней Ильичей, мы все иногда будем свою фамилию гуглить и смотрим, что же интересного про нас пишут. И когда я вижу там на каких-то украинских сайтах, там, на германских, просидя на немецких, на американских и так далее, там, где на, на самая популярная поэтесса Беларуси, мне всегда хочется дописать туда пределами Беларуси ну вот, в родной стране как-то так, не знаю, больше в бардовских кругах, что самое смешное. Ну, тогда, так сложилось, что да. Вот. Начинала я с бардовских фестивалей, когда барда, не отношусь ни разу, но сейчас я вот, постоянно действующий, уже четвертый год член жюри двух крупнейших бардовских фестивалей в Беларуси. Причем говорю, ребята, что я здесь делаю? У меня не то, что музыкального образования, нет. У меня не то, что медведь там на наступил, он Ты снова ну, сидишь на окне, Камила облуждающим взглядом черную бедну. Что ищешь, ней? Неужели не поумнел и не избавился от фантазии, пары небесных? Бытность странным ребенком? Пожалуй, один из ста или из нескольких тысяч, впрочем, теперь не важно, ты никогда не мечтал космонавтом стать. И прикоснулся к вселенским тайнам от них не жаждал. Небо Тебе представлялось свежеспаханной черной грядой, А звезды волшебными серебристыми семенами, Которые все середине морщинистой, смуглой, седой Сажаются в минуты отдыха от управления семенами. По ночам на балкон ты дайком вытаскивал стул, Садился и запер. Предчувствие сладко тревожных ожидаю, а когда же, когда же они прорастут Тереть. и верят, и долго сидите ждать табожных. Да, Почему-то казалось, что это будут цветы с серебристыми листьями, с чашечками большими. Ты думал о них сотни ночей пустых, Но семена прорастать по-прежнему спешить. Еще ты думал. А бабушка, Что стара, устала, горба, Крестя тебя перед малышей тела Над самым ухом словами молитвы. Очень сохрани своего раба Во имя Отца и Сына и Святого Духа. А ты до ее удар. стеснялся задать вопрос, Пытаясь понять сам со всей прямотой детства. Почему он отец всех людей? этот добрый сей звезд? И почему мы его рабы, если он все же отец? А ты с просто общал. Письма мысленно послал. Слова Слава поддержки и ни никаких не пошли мне отче. Полагаю, что у сейтера есть поважнее дела, чем чьи-то глупые просьбы о новых коньках и прочем. Ты веришь, что слышишь, как он говорит. Смотри, еще чуть-чуть. И наши семечки станут такими цветами. что-то такое теплое шевелилось внутри а от осознания ваших них очень тайны. Да. Действительно изменилась. А ты почему-то нет. Похоже, как никогда и не станешь просто. Спустя 20 лет опять сидишь на окне и отвечаешь ему на незаданные вопросы и жалуюсь, что не могу. Понимаешь, я так устала. Коллеги смеются, считают, что я при этом. В лаборатории днями ращу кристалл большого Хочу назвать цвета хлеба. Жена опять улетела в штаб на семинар. Мечтает там жить, сменит Жигури на А он наблюдает. Скоро восемьдесят. Дом ее полон теней. Днем они застывают, лезть в на ночь растворяют плесень. И тени приходят к ней. Она начала забывать, что существуют и те, кто не тени. Ночные гости возятся в темноте и темнота отступает, сама превращает в тень. Вот тень нелюбимого мужа, а рядом в углу вот те самые страшные тени, ее нерожденных детей. Каждую ночь она в страхе ждет их в час. Захлопнуть. Лучше бы проклинали истово в горячах, Лучше бы грозили адом, но что ей какой-то ад? Ад у ее изголовья, где каждую ночь стоят Тени отвергнутых ею, длинный безмолвный ряд, От них не спасет молитва, больница, петня, петля и яд. А под окнами ходят люди в будничной суете. Не знаю, что где-то рядом Путая ночь и день, проживая тысячи жизней, тысячи лет. она и сама постепенно превращается в блеклый день. Стихотворение, которое любят мальчики и очень не любят девочки. Новый уровень. Поздравляю, мой мальчик, ты вышел на новый уровень, на пределе возможностей, с драными встряпки, нервами и по сердцу в крови. Что же, бабы бывают дурами а в лучшем случае, в худшем весьма недорными стирами. Это квест. Собием я себя по частям, по атам, склей, очисти, отчисти и лезьте от мой чтоб, ступая по трубам иллюзии, ногами ватными, получить плюс 15 к цинизму и 30 к опыту, да еще артефакт. И по в золоченые баночки и таблички. Или что-то не столь полезно. Ах, как пахнуть Ах, какие порхали бабочки в животе! Кто же знал, что у них вместо крылья летли? Жаль, у из сохранится, а он на Астровом, и приходят топать топы как автор Астра. Запрети в себе зелье романтики строго настрого Ах, К сожалению, мальчик, однажды ты станешь мастером недоверия. Чувства на зуб проверят, как золото. Назад своих нынешних куклами, бывших курвами. Поднимайся, мой мальчик. Пока при своем и молоды. Отхлебнем эликсир вам, эликсера до двери. За новый уровень. Конечно. ищи. Иди. Иду. Знаете, я не гражданский поэт ни разу. Да, я помню, я обещала, вот, по перемену, что примерно что-то не будет, меня уже так били. Там, как бы, не видели, но они меня били до крови. Вот синяки там, стигмы на моем теле. Я молчала до последнего. Но знаете, я всегда говорила, когда она приходится быть судьей, да, судишь иногда поэзию, и когда читается гражданская лирика, я говорила, что вот а, это тот раздел поэзии, в котором меня вот, удовлетворить максимально сложно, потому что помните, как а, говорила Жванецкий, да, писать и писать нужно тогда, когда терпеть уже некуда. Вот у меня это всегда относилось к гражданке. Я пыталась быть там любовным лириком, ну, о коем до сих пор себя позиционирую, там, писать что-то философское, писать что-то о чужих судьбах и так далее, и не касаться политики стихов вообще. Это было очень актуально до той поры, пока не начался Майдан, и а, люди, которых я знаю и люблю, разделились на два противоположных лагеря. И вот ровно тогда молчать стало некуда, и вот порвалось. И позвольте, пока я продолжу свою серию цикла чужие судьбу, я прочитаю все-таки еще одно. Простите, если я собьюсь, я не уверена, что я его вспомню. Где тебя на силах, от Беларуси, в час, когда кровавым стал колючий нам? С через силу. Я отвечу. Друзья, я была не с вами. Я была. Русская покрови, Сколько будут врать, Что же ты не смеешь Занавес грех Стоя с честью крови, Я отвечу, Братья, Я была не с ними, Я была за них. А на свечном хлебе Дома позвольных Встань, слову, без рейки, тая, без Нет. От сорных перьев, от дерева зерна. До друзей, от близких. Чего же отделить? У кого спокойно к тебе обратно, От того, кто в бедах, не в Нет победы. Война, воинам, если брат на брата. У любой победы горьким будет. Прибыли в душе храма. Все теперь об руинах. В однозначность правды веришь, не смотри. Два на сердце шрама. Русь и Украина. это тайные религии серии чужие судьбы. Одно мнение не зала, тоже уже много. Картина на заказ. А, стихотворение написано когда-то на конкурс «Ангелы и демоны». Я никогда не пишу стихи на заказ, и мне это прийти, я не пишу. Ну вот иногда попадается что-то, что цепляет тебя, да, какая-то такая маленькая тема незначительная, и вот у тебя она вызывает вдруг какой-то резонанс была тема на каком-то интернет-портале, уже неважно, ангелы и демоны. Мгновение вдохновение. Берешь карандаш и кисть. Послушно ложатся тени на холст, как на белый лист, по контуру утвержденный случайный капризный скис. Твой ангел новорожденный, пока безмятежно чист. А ты для него создай. И значит, решать тебе, хранитель или предатель. Член или тенденция? Стоишь, как на правом фланге, Копье карандаш в руке. Не знает наивный ангел, что святость на волоске, Что конторы черных башен. Не зря ты прорисовал, что ангел задуман Павшим, летящим с небес. Ворчишь, Такова задача. Работа над тему зла, значит, придется пачкать два чистых твоих крыла. Придется такое дело искусство. Прости, душу, а мне так летал бы белым, но крылья обыд, обшел. Не то, чтобы я безбожник, но, знаешь, клиент решил. Если бы мог художник держаться одной души, ты был бы совсем не черным, И птицы стремился там мы. А так, извини, покойным. Художник, остановись, задумайся, почему ты? На сильных его плечах Нет злобы на бледном лике. Отчаяние и печаль, еще не окутан мраком, Еще беззащитно мил. Смотрел на тебя и плак, Прикрывший плащом от крови. Белею хрустят холодные, Ломаются карандаши. Надеюсь, что ты мне, ангел, по вере моей воздашь. На сердце легко, как тени, пускай в кушетке дыра. Зато белокрылый песни взмывает из бедных рай. Я даже, честно говоря, не знала, читать его или не читать. Но вот почему-то именно сегодня, именно перед вами хочется. Я... маленькое отступление на полминуты. Я, потому никого у специальности. Я 6 лет работала в доме Несколько тысяч граждан моей, моей страны, скажем так, появились на свет не без моей помощи. Но а, одновременно с этим бывали случаи, когда кто это не мог ответить. Наверное, опять же, когда все это внутри себя переживаешь, да, вот я говорила уже о в образ физического героя, а, вещи, которые не могут не написать. За кадром. За кадром он счастливый и крылатый. Невеста, храм. букет французских роз. А у нее больничная палата. История с диагнозом невроз, хворевания, таблетки и уколы, Кошмары ночи, зыбкие как И холод, припенящий, жуткий холод. Какой бывает в вечной мертвоте. Нехватка слез, воли близкая к нулю. Зачеркнутая надпись «Ненавижу», Зачеркнутая ярость «Люблю», Бумага, ручка, трубочкой дренажной. Через нее стекает из души зловонный гной, Копившийся однажды в тот день, Когда один за всех решил. Да? — Твои? — Твои. Но третий лишний, как мне тогда казалось, — он шляпнулся в лоток, подгнивший вишней в от отстранённого врача. Чужая жизнь, изъятая из тела, пусть не начавшись, разве в этом суть? Казалось, мелочь, только опустела. Не папа, словно треснувшихся Теперь невроз, апатия, проблем, потоки боли, льющиеся с листа, Нехватка слез, Бессмысленно клиентов, кошмары ночи, холод, пустота. финала нет. О том, что будет дальше, пожалуй а в этом что За кадром О, единожды предавший, заставивший, единожды предавший. Спасибо. И